Всем привет! Я в Париже. Приехала на крупнейший блошиный рынок за камином. Так что сейчас идем в магазин, который приметила в декабре. Мы уже здесь смотрели, выбирали разные камины и были, конечно, очень красивые. Сейчас нужно определиться окончательно с выбором, какой камин будет стоять в Петербурге, купить его и организовать доставку. В прошлый раз, опять же, познакомилась с прекрасным человеком, который возит сборные грузы в Россию через несколько стран на машине. Вот. Так что все возможно, все реально привезти из Европы. Этим и занимаемся попутно. Я надеюсь, что мне удастся сегодня подобрать еще какие-то предметы интерьера. Я подумывала про какие-нибудь винтажные кресла, может быть, даже диван. И обязательно свет, потому что в России, к сожалению, пока что очень мало хорошего света. Совсем прям лютый антиквариат я не хочу покупать в большом количестве. Ну а вот какой-нибудь винтаж 20 века, это супер, это то, что нужно. Человек, как я, на блошином рынке всегда теряется и обнаруживает себя уже в ночи. Вокруг закрытые магазины, ничего не работает. А еще до сих пор не все посмотрела. Боже, у меня тут какая-то потрясающая ширма. Вау. Это золотая поталь и роспись. Явно ручная. Вон там еще прекрасный высокий торшер. И вот эта лампа. Оба гигантские, конечно. Мне в последнее время очень нравятся такие большие светильники, но ставить особо некуда. Возможно, кого-то это удивит, но винтажные вещи сейчас стоят ровно столько же, сколько и антикварные. То есть те предметы, которые были сделаны и придуманы 70 лет назад примерно, сейчас продаются по той же цене, что и те, которые были сделаны 200-300 лет назад. Предметы знаменитых дизайнеров, знаменитых брендов. Вы только посмотрите, я о таком радиаторе мечтаю уже миллион лет. Это же, видите, там печка, чтобы разогревать еду. Прелесть. Я думаю, у многих вызывает вопросы вообще моя любовь к антиквариату и к шараханью по таким блошиным рынкам, по развалам всякого старья. Дело в том, что я очень много внимания обращаю всегда на качество предмета. И зачастую новые предметы в настолько высоком качестве, как их делали 100-200 лет назад, можно купить только за очень большие деньги. Кроме того, многие с опаской вообще относятся к старинным предметам, потому что у них якобы плохая энергетика, и вообще люди боятся всего чужого, старого и так далее.
но для меня это всегда как сокровище. Я нахожу какой-нибудь клад, я с большим трепетом и уважением отношусь ко всем их там трещинкам, несовершенствам, вот этим так называемым следам бытования. Для меня это, наоборот, ценно, что предмет прожил такую длинную жизнь и сохранился. Мы всегда можем увидеть по старым предметам, насколько красиво они стареют. Вот в отличие от современных материалов, всяких пластиков, например, да, натуральная кожа, дерево, сталь, они всегда стареют гораздо красивее, чем все то, что было сделано там в последние 20-30 лет. Исторические интерьеры — это огромный источник вдохновения. Какие-то идеи можно подчеркнуть, разглядывая в музеях, как оформлен интерьер, архитектуру и так далее. Потому что все это, конечно же, было уже много раз придумано и до нас. Вот, например, вышитый зонтик от солнца. Да, кому в голову придет сейчас такое сделать? Ведь мы давно уже пользуемся всякими водоотталкивающими тканями для уличных навесов и так далее. Но это ведь может быть еще замечательным элементом интерьера, если, допустим, у вас очень солнечная комната и позволяет высота потолков, почему бы нет? Париж очень сильно ассоциируется со стилем ар-нуво. Его здесь было много, и он так резко ворвался в жизнь людей. Все его хотели, все начали строить эти дома. Парижское метро, как вы знаете, оформлено в стиле ар-нуво. Но период был настолько короткий, что практически не осталось сейчас, по сравнению с остальными эпохами, никаких памятников. Ну, их мало, их сильно меньше. И сильно меньше, соответственно, мебели и предметов интерьера из этого периода. Поэтому я на них обращаю особое внимание. Они уже, конечно, очень ценные, но, на мой взгляд, пройдет еще там 50-100 лет. И это будут просто супер редкие, супер дорогие вещи, потому что ничего похожего на ар-нуво и ар-деко, который был чуть-чуть позже, да, такой более строгий, сдержанный стиль, уже 30-е годы. Ничего похожего в другие эпохи не было. Если классики постоянно возвращаются, ее повторяют каждые там 50-100 лет, переосмысляют и так далее, то ар-нуво и ар-деко — это просто короткая вспышка, и ничего подобного ни до, ни после уже не было. Да, определенно, Бастилия не самый лучший район, чтобы жить. Если кто-нибудь соберется когда-нибудь покупать себе квартиру в Париже, то лучше не в районе Бастилии. Ну, похоже, они здесь будут под моим номером теперь толкаться всю ночь. Хочу вам показать свой крошечный номер в отеле. Очень симпатичный, но, конечно, для россиян очень непривычный размер. Здесь всего 15 метров, включая ванную, то есть 4 метра уходит на ванную, сразу остается 11 на комнату. И вот кровать здесь занимает практически все место. Большое классное окно, у меня тут постоянно какие-нибудь демонстрации происходят под окном, очень интересно за этим наблюдать. Обратите внимание, как круто здесь организовано вот это вот хранение, да, есть вот откидной столик, есть такая, не знаю, как это назвать, но это такой стеллажик есть, на который можно вешать одежду, и полочка сверху. Но много, конечно, здесь не разместишь, поэтому все равно я чемодан не стала распаковывать. У меня все лежит там, под кроватью, и я каждое утро достаю, все вынимаю оттуда, выбираю, что надеть, и обратно упаковываю. Очень классное изголовье из фанеры. Это вот металлический такой каркас по периметру, гнутая труба и толстенькая фанера. Кожаное изголовье, кожаное кресло из такой же кожи, из той же коллекции, можно сказать.
Вот, видно, что вся мебель на заказ здесь была сделана специально для гостиницы. Дешево, сердито, но выглядит очень приятно за счет сочетания цветов и фактур. Берите на заметку, фанера очень классный материал. Не надо думать, что это только для бедных. Мы сейчас из фанеры делаем часть мебели для кофейни. И когда Маша предложила это заказчику, заказчик был просто в восторге, со слезами на глазах. То, что он сказал: я боялся вам предложить. Я думал, вы скажете, что я какой-то чокнутый, бедный, странный человек. Что обязательно надо шпанировать. Но нет, это не так. На самом деле фанера супер, фанера очень бывает красивая. Если там подобрать без сучков, например, да, аккуратный лист, то выглядит отлично. Ну что, камин был найден. Я нашла прекраснейший камин из оникса 19 века в стиле Людовик XV. К сожалению, посмотреть его вживую не удалось, потому что он сейчас находится в чистке. Он новый, его только-только демонтировали из старой парижской квартиры. Но я видела в другом магазине похожий, точнее, из такого же камня камин. И, блин, ребята, вот мрамор светится на свету. Оникс сияет еще сильнее. Так что, мне кажется, это будет просто лучшим решением для нашей квартиры. Я очень рада. Спасибо всем, кто писал в Инстаграм, что вам интересно и что вам нравится. Я очень рада, что вам зашла эта тема похода по блошиным рынкам. Я уже в Милане. Здесь проходит салон Дель Мобиле. И в следующем выпуске будет как раз влог отсюда. Так что приглашаю всех посмотреть буквально через пару-тройку дней. Всех целую. Всем пока.